Обзор главных событий дня вашему вниманию представляет информационная программа «Новости» в студии Насиба Гулямова. Добрый вечер. Сегодня, 5 августа, продолжился государственный визит основателя мира и национального единства, лидера нации, президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмона в Туркменистан. Президент страны, уважаемый Эмомали Рахмон, вместе с президентом Туркменистана Гурбангулы Бердымухамедовым из Ашхабада прибыл в город Туркменбаши и посетил международный морской порт Туркменбаши. 5 августа продолжился государственный визит президента Республики Таджикистан Эмомали Рахмона в Туркменистан. Президент страны вместе с президентом Туркменистана Гурбангулы Бердымухамедовым из Ашхабада прибыл в город Туркменбаши. В ходе теплой беседы в самолете главы государств в атмосфере полного взаимоуважения и взаимопонимания обсудили вопросы дальнейшего сотрудничества. В рамках государственного визита в Туркменистан президент Республики Таджикистан посетил международный морской порт Туркменбаши. У входа в административное здание порта президента страны, уважаемого Эмомали Рахмона, тепло и искренне встретило его руководство. Вначале главу таджикского государства Эмомали Рахмона проинформировали о многовекторной деятельности международного морского порта, технических возможностях, торговом сотрудничестве с другими странами и различных аспектах деятельности порта. В ходе ознакомления с морским портом президент Таджикистана Эмомали Рахмон провел искреннюю и теплую беседу с его руководством по организации плодотворного сотрудничества с целью грузоперевозок из Таджикистана, использования этого центра для выхода на рынки других стран, налаживания импорта и экспорта различной продукции из Таджикистана. Было подчеркнуто, что налаживание сообщения через международный морской порт Туркменбаши станет одним из важных факторов укрепления и расширения отношений между Таджикистаном и Туркменистаном в направлении сотрудничества в транспортной сфере, что выгодно для обеих сторон. Здесь же президент страны Эмомали Рахмон дал поручение и указания Министерству транспорта, Министерству промышленности и новых технологий и руководству государственного унитарного предприятия «Таджикские железные дороги» по плодотворному использованию возможностей этого порта. Напомним, что в ходе переговоров высокого уровня между Таджикистаном и Туркменистаном по их итогам, наряду с другими новыми документами о сотрудничестве между двумя странами в области транспорта, также были приняты еще 3 документа: соглашение между правительством Таджикистана и правительством Туркменистана о сотрудничестве в сфере железнодорожного транспорта, соглашение между правительством Республики Таджикистан и правительством Туркменистана о перевозках, транзите грузов и пассажиров и соглашение между правительством Республики Таджикистан и правительством Туркменистана о сотрудничестве в сфере транспортировки нефтепродуктов и сжиженного углеводородного газа. Автомобильные дороги и железнодорожные системы Таджикистана – это выход к морским портам. В годы независимости в транспортной сфере Таджикистана были осуществлены 53 государственных инвестиционных проекта, были построены и сданы в эксплуатацию более 2200 километров дорог, имеющих международное значение. Каких именно, расскажет мой коллега Карим Хайдар. В последние годы дорожно-транспортная сфера развивается устойчиво и планомерно, в результате чего правительство Республики Таджикистан добилось одной из стратегических целей, то есть вывода страны из коммуникационного тупика. С этой целью в годы независимости в транспортной сфере страны были осуществлены 53 государственных инвестиционных проекта, были построены и сданы в эксплуатацию более 2200 километров международных автомагистралей. Проделанные работы в этой сфере создали условия для того, чтобы позиция Таджикистана в мировом рейтинге качества дорог, который ежегодно проводится международным исследованием «Отчет о глобальной конкурентоспособности», в течение 2 последних лет улучшилась на 20 ступеней. В ближайшие годы в стране запланировано строительство и сдача в эксплуатацию еще более 1500 километров международных дорог. В эти дни в транспортной сфере продолжается реализация 15 государственных инвестиционных проектов на общую сумму 8 миллиардов самани. И в 2021 году завершится реализация 4 государственных инвестиционных проектов. В их рамках будут построены и сданы в эксплуатацию участки Душанбе-Кызылкалла, автомагистрали Душанбе-Бохтар, затраты 1,6 миллиарда самани.
Куляб, Шамсидин Шохин, Ишкев, Калайхум. Автомагистрали Куляб, Калайхум с проектной стоимостью 780 миллионов самани и автомобильной дороги Куляб-Муминабад на сумму около 250 миллионов самани. Для строительства и реконструкции транспортной и коммуникационной инфраструктуры, создания транзитных транспортных коридоров в 2021 году начнется реализация еще 10 государственных инвестиционных проектов на общую сумму 8 миллиардов самани. В рамках этих проектов будет осуществлено строительство дороги Обигарм-Нурабад, участков Калайхум-Ванч, автомагистрали Душанбе-Кульма, Кызылкала-Бохтар, автомагистрали Душанбе-Бохтар, автомобильных дорог Хульбук-Тимурмалик-Кангурт, Бохтар-Дангара и Худжан-Канибадан. Строительство мостов через реку Пяч в местности Кокул Фархорского района и реку Гун в Хароге, реконструкция автодороги и создание противолавинных галерей в местечке Барсем Шугнанского района. В текущем году проектирование автодорог Дангара-Гулистон и Гулистон-Куляб полностью завершится, и в 2022 году начнется их строительство. В период независимости страны создано 5 автомобильных тоннелей, общая протяженность которых составляет свыше 18 километров. Все они были построены в последние 2 десятилетия. На их возведение в целом было потрачено более 250 миллионов долларов. 3 тоннеля проложены на автодороге, которая связывает Душанбе с северной частью страны с Агдейской областью. Еще 2 на дороге Душанбе-Куляб. Эти подземные коридоры, проходящие под высокогорными перевалами, значительно сократили протяженность автотрасс и время в пути. Еще несколько тоннелей планируется построить на автодороге Калайхум-Хорог на территории Горно-Бадахшанской автономной области при реконструкции отдельных ее участков. Министерство транспорта совместно с другими министерствами и ведомствами принимает меры по обеспечению укрепления транспортной инфраструктуры, формирования транзитных транспортных коридоров, выходя в морские порты, создание приграничных терминалов и логистических центров. Карим Хайдар, Жану Азизи, новости. Наряду с выращиванием различных огородных культур, садоводством и животноводством в стране немаловажное значение имеет также картофелеводство. Так, в хозяйствах страны увеличиваются показатели в этой отрасли, расширяются площади под сев картофеля и повышается урожайность этой важной сельхозкультуры. В районах, где вода, почва и климат благоприятны для выращивания картофеля, хозяйственники прилагают усилия для рационального использования сельхозугодий, приусадебных участков, личных подсобных хозяйств, приусадебных участков при предприятиях и учреждениях, использование семян в соответствии с климатом района, соблюдение агротехнических правил, направляет свой опыт и знания на увеличение объема производства картофеля, именуемого в народе вторым хлебом. Опытные хозяйственники городов и районов Сагдийской области достигли значительных производственных результатов во всех отраслях сельского хозяйства и вносят ценный вклад в достижение одной из стратегических целей государства – продовольственной безопасности. Дихканские хозяйства, население городов и районов Диваштич, Пенджикент, Кухистони-Масчох, Истаравшан, Шахристан и Исфара играют ключевую роль в увеличении производства картофеля. Производимый в этих районах картофель чист с экологической точки зрения, отличается питательными свойствами. Увеличение объема производства картофеля во многом достигается благодаря знаниям и богатому опыту хозяйственников, соблюдению агротехники и использованию высокоурожайных сортов семян. В земледельческих хозяйствах при севе и выращивании картофеля принимаются во внимание советы и рекомендации таджикских ученых-селекционеров. В городах и районах Сагдийской области за последние 5 лет площади под сев и выращивание картофеля увеличились с 16 гектаров в 2017 году до 23 140 гектаров в 2020 году. В текущем году картофель будет выращиваться на площади 25,5 гектаров. В последние годы в ряде городов и районов области налажены посадка и выращивание раннего картофеля, что также позволит увеличить объем производства. За первые 6 месяцев текущего года за счет раннего сева в области произведено 43 190 тонн картофеля, что на 7 тысяч тонн больше, чем за аналогичный период прошлого года. Наряду с этим рациональное использование приусадебных участков и земель личного подсобного хозяйства, президентских земель, также является фактором высокой урожайности картофеля.
Уважаемые телезрители, это были все те новости, о которых мы успели вам рассказать к этому часу. О развитии событий в стране и в мире на нашем канале, как обычно, в 20:30. Будьте здоровы!